многочисленная аудитория, здравствуй! Многим известен тост «За тех, кто в море». Исполнение из этого ролика для тех, кто там. Поплавский Борис Юлианович. Мы пили яркие лимонады, и над нами флаги кричали, и бронились морские птицы. Корабли наклонялись к полюсу, полное солнце спало в феерическом театре. В пыли декораций, где огромные замки наклонялись под неправдоподобными углами, в пустом и черном зале сидело старое счастье в рваных ботинках и курило огромные дешевые папиросы, созерцая ядовитый огонь заката в пыли кулис. А наверху плыли дирижабли. Люди кричали и пропадали. Дали молчали и появлялись. И уже шел дождь. Изнутри вовне, из прошлого в будущее, унося в своей серой и мягкой руке последнюю доблесть моряков. Спасибо.